Свободен. Stimați reprezentanța mass-mediei, proiectul de legi cu care a venit astăzi domnul prim-ministru în Parlamentul Republicii Moldova nu putea fi susținut și nu poate fi susținut de fracțiunea Partidului Comuniștilor. Este vorba de un buget auster, este vorba de un buget antisocial, un buget nefavorabil pentru soluționarea problemelor sociale și economice care le avem noi, cu care se confruntă întreaga societate și, în general, Republica Moldova. Pentru prima dată, în proiect nu se regăsește o anexă foarte principală, ceea ce este vorba de investiții capitale, de active capitale, este vorba de dezvoltarea Republicii Moldova, și anume anexa care de obicei se numea anexa numărul 6, unde sunt prevăzute cheltuieli pentru investiții, pentru construcții, pentru dezvoltarea Republicii Moldova. Cu părere de rău, nu am găsit în aceste legi inițiativele noastre care vin să soluționeze problemele cetățenilor, ceea ce ține de mărirea pensiilor, ceea ce ține de soluționarea problemelor pentru studenți, pentru copii, pentru pensionari, pentru alte categorii a societății. Proiectul respectiv nu este prezentat corect nici ca formă, nici ca conținut și de aceea colegii mei, domnul Artur Reșetnikov și domnul Reidman Oleg, vor veni cu caracteristici principale, ce ține de formă și ce ține de conținutul proiectului respectiv. Mulțumesc! Onorat asistență, acțiunea de astăzi a guvernului nu este cea mai reușită și cea mai fericită acțiune și ca urmare a acestor dezbateri putem să constatăm că guvernul, pe de o parte guvernul nu a avut curajul să vină în fața organului legislativ, în fața deputaților și să dovedească necesitatea aprobării acestor legi. Pe de altă parte, configurația politică din Parlament care, cu regret, în opinia noastră, în loc să dezbate proiecte, în special cu caracter social, cu caracter economic, deseori s-avântă în diferite extreme ideologice, ceea ce nu duc la funcționarea normală a Parlamentului și aceste temeiuri probabil că au servit la această acțiune a Guvernului. Urmare acestor evenimente putem să spunem că de această dată guvernul nu a susținut examenul corespunzător și în viziunea noastră a comuniștilor astfel de comportament poate fi apreciat cu o notă negativă. Mai mult ca atât, procedura respectivă este la limita prevederilor constituționale pentru că Constituția expres prevede modalitatea aprobării acestor legi. Este foarte important opinia Partidului Comuniștilor care a fost expusă și noi regretăm că guvernul nu a avut curajul să intre în dezbateri cu noi și propunerile noastre privitor la aceste legi au fost toate cu caracter social, cu caracter economic pentru îmbunătățirea vieții cetățenilor Republicii Moldova. Noi comuniștii acum examinăm inclusiv posibilitatea adresării către Curtea Constituțională ca în altă curte să examineze respectarea procedurilor constituționale ca să nu fie suspiciuni de ilegalitate constituțională a acestor acțiuni. Sigur că, pe de o parte, noi apreciem negativ această acțiune a Guvernului, pe de altă parte, suntem responsabili și nu dorim să aruncăm statul, societatea într-o nouă criză politică în situație de instabilitate socială-economică. Sigur că acțiunile de astăzi și termenul prevăzut de legislație va fi folosit de Partidul Comuniștilor pentru examinarea în detaliu și adoptarea deciziilor corespunzătoare pentru viitor. Mulțumesc! Уважаемые представители прессы, должен вам сказать перед тем, как перейти к деталям того документа, который сегодня представлен при суммаре Республики Губернул, должен сделать несколько отступлений. Та истерика, которую вы слышали перед нами,
она происходит из актов, которые совершили социалисты, поддержав в свое время на выборах президента Тимофти. И когда мне показывают ручку и говорят, подписывай с нами, могу дать ручку. Когда мы подписывали 4 Мацеунди Чинзура, у господина Дадона, руководителя социалистов, не хватило тогда ручки поучаствовать вместе с нами. Тем не менее, относительно самого документа и качества его, неприемлемость такого порядка принятия основных экономических решений и законов очевидна. И как бы здесь не пытались наши предшественники говорить о наших совместных действиях с зелеными и синими, тот факт, что сегодня с бюджетом пришли при Мацеуни и Чинзура, означает, что мы никогда бы не поддержали такой бюджет, и у правительства просто не было другого выхода. Другой вопрос, что бюджет этот создан еще правительством бывшего премьера Лянка, потому что за 2 месяца, за 60 дней бюджеты не делаются, поэтому Дадону не удается привлечь господина Лянка к подписанию Мацеуни и Чинзура, потому что это бюджет его. Поэтому, по сути представленных проектов, это следствие разрушения экономики в период бесконтрольного правления, повторюсь, бесконтрольного правления АИИ и КПП, которое поддерживал господин Дадон. Теперь правительство пытается решить вопросы, так сказать, в кавычках будем говорить, питания путем сметания крошек со стола, а может быть даже из пола. Главное, глубокие системные кризисные явления в экономике и в основном в социальной сфере пытаются решить стандартными инструментами, диктуемыми Международным валютным фондом, Всемирным банком, как для африканских стран, живущих только и исключительно на внешние средства. Если вы посмотрите документ, увидите, весь дефицит бюджета покрывается за счет внешних средств, это 4 миллиарда, это, по сути дела, 1/7 бюджета. Посмотрим на некоторые исходные данные, не так, как тут предлагали посмотреть на взносы на дороги, на автомобилистов, где мы на ДО, где мы на МТ. Исходные данные. Зарплата в реальном выражении растет на 5,4%, так, по крайней мере, декларируется в бюджете. А фонд оплаты труда не растет совсем. Это означает рост безработицы. Валовый внутренний продукт запланированно падает на 1%. Экспорт на 10% падает. Импорт запланированно падает на 15%, при том, что в первом квартале упал уже на 25%. Это основной источник доходов. Бюджет планирует увеличение сборов на 2,5 миллиарда. Это просто, так сказать, подставы, нарисованные цифры в угоду Международному валютному фонду. Вы задайте себе вопрос сами, что означает падение ВВП на 1% пункт и рост поступлений в госбюджет на 10%, то, что нам нарисовали в этом бюджете. Это не более от 27 миллиардов до 30 миллиардов. Это всего лишь жестокое увеличение фискальной нагрузки. Таким образом, мы не видим никакой заботы правительства и в первую очередь экономического блока о стимулах для развития экономики. В то же время попытки, так сказать, оставить страну вообще без бюджета и вновь без правительства, вносят это попытки внесения определенного хаоса в нашу жизнь. 7 месяцев не работал парламент, 5 месяцев не работало правительство. Мы хотим, чтобы еще 2 месяца не работало правительство, и чтобы в стране еще хуже была бы ситуация с социальными выплатами и так далее. С 1 апреля объявлено повышение цен, повышение пенсий. Не повышение, индексация, хоть и на там 8%, тем не менее, они не могут быть выплачены с 1 апреля без утвержденного бюджета. Попытки своротить, так сказать, страну в хаос неуправляемости влечет за собой падение доверия в отношении Республики Молдова. И это об этом есть свидетельство уже в этом бюджете. Эволюция объемов грантов, входящих в страну, составляет минус 33%. Это свидетельствует о падении доверия доноров к нашей стране. Тем не менее, партия коммунистов и ее фракция
в парламенте считают, что кое-что партии коммунистов удается все-таки сделать. Проверены некоторые законы, и сегодня будет обсуждаться закон о ветеранах. Плюс, известно ли вам, например, вчера по инициативе нашей фракции председатель социальной комиссии, член нашей фракции Оксана Дементи писала письмо премьеру и в правительство и достигла, так сказать, понимания. Например, цена медицинского полиса для людей, которые его покупают самостоятельно, не увеличилась, а она, ее цена планировалась увеличение на 800 лей. Плюс продлился срок действия льгот по уплате со скидкой еще на 3 месяца. То есть таким образом мы видим, что полезные вещи, которые коммунисты пытаются проводить и внедрять, с большим трудом, конечно, но тем не менее находят поддержку, в том числе и в этом правительстве. Посмотрите, что делается по основным показателям бюджета. Расходы социального порядка практически не увеличиваются при инфляции в 5%. Как было в Pondering Total KLTL 65,4, так и остается 65,4. 300 миллионов, которые там добавляются в номинальном выражении, не стоят этих 5% инфляции. Охрана здоровья. Значит, плюс 1 миллиард пишется в этом бюджете. За счет чего сделан этот 1 миллиард? За счет увеличения на 0,5% стоимости и отчислений в медицинское страхование. Агрикультура. Всего лишь 600 миллионов плюс, и из них половина примерно за счет внешних доноров, которые неизвестно дадут ли. Господарей коммунальное хозяйство, эксплуатация жилого фонда и так далее, уменьшение. А главное, мы предупреждали на протяжении всего правления прошлых правительств, мы предупреждали, что займы, взятые так бездумно, отразятся в конце концов на возможностях бюджета. И вот сегодня мы видим, что обслуживание государственного долга увеличивается в этом бюджете вдвое. Было 600 миллионов лей, стало 1,260 миллиарда. Увеличилось вдвое. Это бездумно взятые займы. Капитальные инвестиции плюс 8 миллиардов. Моя коллега Виолетта Иванов сказала уже о том, что нету шестого приложения, то есть конкретных объектов и так далее. Они размазаны по бюджету, сосредоточены в министерствах и ведомствах, что они имеют только секториальные объемы, и не, без указания объектов, и способствуют коррупционному использованию этих средств. Здесь надо быть очень внимательным с тем, чтобы не допустить использования этих средств по желанию или самовольному решению того или иного министра. Таким образом, бюджет, который представлен сегодня при Насумаре Респондии, никогда бы не был поддержан фракцией партии коммунистов, и именно поэтому он пришел в парламент в такой форме. Что касается предложений социалистов, которые прозвучали здесь, ну, ребята, все, кто помнят жизнь, должны твердо и точно себе усвоить. Это все копи-пейст с коммунистических идей, которые уже были реализованы в период правления 2001-2008 года, и в которых господин Дадон принимал участие, и он точно знает, откуда выходили эти идеи. Спасибо. Да. Если правительство взяло на себя такую ответственность, мы, к сожалению, по конституциональной процедуре не можем сейчас вмешаться в это. Посмотрим, как будет это влиять на жизнь, и, может быть, при ректификаре бюджета мы используем это так или иначе. Конкретное дело, мы имеем время. Deci noi am expus că
Nu este cea mai reușită acțiune a guvernului. Este regretabil că guvernul n-a avut curajul să vină și să discutăm propunerile noastre comuniștilor cu caracter social și economic. Din aceste considerente dăm nota 2 activității guvernului. Totodată examinăm orice posibilități, inclusiv să vedem dacă a fost respectată procedura constituțională a acestei acțiuni, ca să nu apară în viitor suspiciuni. În ceea ce ține de acțiunile politice, exclusiv politice, de vom fi foarte atenți ca să nu aruncăm Republica Moldova și societatea într-un haos, pentru că deseori în acest scop care se declară că este nobil, în realitate scopul lor este altceva. Și nu cred că cetățenii Republicii Moldova, cineva s-ar dori să fie aruncat într-un haos și o destabilizare situației. Totodată noi comuniștii nu excludem nicio posibilitate eventuală de desfășurare anumitor acțiuni. Am spus că avem timp suficient și în cadrul partidului și în cadrul fracțiunii ne vom consulta care vor fi inclusiv acțiunile viitoare a Partidului Comuniștilor. Mulțumesc! Хочу вам напомнить, у кого короткая память. В прошлом году была соблюдена процедура якобы обсуждения в парламенте налоговой политики и бюджета. Наши инициативы коммунистические о том, что налоговая политика должна прийти до летних каникул, не были поддержаны. Налоговая политика и бюджет обсуждались в течение одного дня, если вы помните хорошо, вы тогда тут спали, в течение одного дня, 25, по-моему, декабря, или 24, накануне Рождества. Поэтому, и тогда, кстати говоря, господа социалисты участвовали в таком характере обсуждения. Да, они не голосовали «за», но они участвовали тогда в этом, и их ничего не смущало, когда мы кричали, там шумели, орали, что это сапогами проталкивается бюджет. Вот так. Так. Про митрополита это не ко мне, это вот, пожалуйста. Рефертор ла митрополит, ной вом сусцени орче акциуни, кари ар консолида societatea, кари ар консолида Република Молдова ши четацени. Ши пробабил, ка есть он лукру кяр нечесар, инклюсив шим фору парламентлу, пентру ка есть он екземплу пентру întreaga societatea, пентру întreaga цара. Мусумим. De regulă, mitropolitul și vine atunci când consideră că este necesar, atunci acționează în felul care consideră oportun. Mulțumesc! Stimați colegi, fracțiunea Partidului Comuniștilor în tot timpul și-a arătat responsabilitatea față de cetățeni și atunci am făcut conștient când am deblocat activitatea Parlamentului, deoarece țara era aruncată în haos, dumneavoastră țineți minte, dolarul era deja sub 20 și multe, multe altele. De aceea vom face tot posibilul ca să monitorizăm situația și ca să nu permitem ca țara să fie din nou aruncată în haosul care și-l doresc alte partide. Vă mulțumim! Vă mulțumim.